то я как всякий физик имею батареечку и лампочку. Вот я ставлю свою батареечку, включаю лампочку и освещаю улицу. Я подумал, что это такая маленькая лампочка, нужно же что-то сделать по масштабу. И я сделал вот такую конструкцию. Я взял еще 8 лампочек. Обратите внимание, как они соединены. Они соединены параллельно. Ну я подумал, батарейка и так и так выдает 4 вольта. Значит, если, она сна... если мы подключим сюда еще параллельно 8 лампочек, у меня будут эти лампочки светить так же самое, как это одна лампочка. И, в общем-то, все будет прекрасно, однако, как говорится, эксперимент показал немножко другой. Обратите внимание, наша одна лампочка начинается дети намного заметно быстрее. Итак, у вас есть одна минута на то, что ответить почему собственно когда я включаю еще 8 лампочек они начинают светиться и, несмотря на то что они подключены параллельно и напряжение их них одинаково у вас нет